Здравствуйте, друзья! К нам приехал автомобильчик Passat CC с повреждением правого переднего крыла. Вот сейчас будет пауза, вставлю фоточки, посмотрите, какое состояние. Мы провели ремонт этого крыла без покраски, силами мастерской без покраски. Вот смотрите, что получилось, снимать поближе. Вот здесь у нас, как вы помните, была вмятина с деформацией ребра, и все было некрасиво. Вот смотрите результат работы. Вот, друзья, история ремонта и обслуживания этого автомобиля у нас получила некое развитие. Владелец, когда пришел забирать автомобиль, ему очень понравился ремонт, как мы сделали крыло, ему правое переднее, только что мы показывали. И заказал у нас полировку кузова. Вот смотрите, состояние автомобиля до полировки, риски царапины, блеска нет. И нижнюю часть, ниже ребра, мы уже начали делать. Вот смотрите, какой результат удается достичь с помощью профессиональной полировки от мастерской без покраски. Если вам нужна такая услуга, приезжайте, обращайтесь, будем рады вам помочь.